Добрый день, драгоценные, дорогие братья и сестры. Bonjour, bonjour, bien-aimés, chers frères et sœurs, Святые Божьи люди. les bien-aimés. Аллилуйя. Alléluia. И я хочу начинать собрание с прочтением Псалма 30. Je vais commencer le culte en lisant le psaume 31. И я читаю Псалом 30 и с 20 стиха. Je lis le psaume 31 et le verset 20. Как много у тебя благ, которые ты хранишь для боящихся тебя, и которые приготовил уповающим на тебя пред сынами человеческими. Oh, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge, à la vue des fils de l'homme. Ты укрываешь их под покровом лица твоего от мятежей людских, скрываешь их под сенью от пререкания языков. Tu les protèges sous l'abri de ta face contre ceux qui les persécutent. Tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les attaquent. Благословен Господь, что явил мне дивную милость свою в укрепленном городе. Béni soit l'Éternel, car il a signalé sa grâce envers moi, comme si j'avais été dans une ville forte. В смятении моем я думал, отвержен я от очей твоих, но ты услышал голос молитвы моей, когда я воззвал к тебе. Je disais dans ma précipitation, je suis chassé loin de ton regard, mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié vers toi. Любите Господа все праведные Его. Господь хранит верных и поступающим надменно воздает с избытком. Aimez l'Éternel, vous qui avez de la piété. L'Éternel garde les fidèles et il punit sévèrement les orgueilleux. Мужайтесь, и да укрепляется сердце ваше, все надеющиеся на Господа. Fortifiez-vous et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel. Итак, сегодня я хочу сказать тебе, дорогой брат, дорогая сестра, Je vais te dire aujourd'hui, mon cher frère, ma chère те, sœur, которые здесь, те, которые онлайн, ceux qui sont ici et ceux qui sont en ligne, мужайтесь. prenez courage, fortifiez-vous. Это Псалом 30, я сейчас читаю стих 25. C'est Мужайтесь, C'est le psaume 31, le verset 25. Fortifiez-vous и да укрепляется сердце ваше, et que votre cœur s'affermisse. все надеющиеся на Господа. Vous tous qui espérez en l'Éternel. Библия говорит нам, La Bible déclare чтобы мы мужались, et que nous puissions nous чтобы fortifier, мы укреплялись. que nous puissions nous affermir. Это важно, C'est important иметь это качество как мужество. et avoir cette qualité de s'affermir. Мужайся, Fortifiez-vous, мужайся. fortifiez-vous. Все, которые надеются на Господа, вам нужно мужаться. Vous tous qui espérez en l'Éternel, vous avez besoin de vous fortifier. Все, которые надеются на Господа, вам нужно укрепляться. Tous ceux qui espèrent en l'Éternel, vous avez besoin de vous affermir. Потому что Господь есть наша сила. Parce que le Seigneur est notre Мы force. укрепляемся Духом Его. Nous nous fortifions par son esprit. Знаете, мужество, Vous savez, la fortification, мужество это не означает, что ты не рационален. être fortifié ou bien courageux ne veut pas dire que tu n'es pas rationnel. В этом смысле мужество означает, что ты надеешься на Господа. Dans ce contexte, s'affermir, s'encourager veut dire que tu fais confiance en l'Éternel. Что ты не уповаешь на свои силы. Et que tu ne fais pas confiance à tes Что ты не forces. уповаешь на самого себя. Et que tu ne fais pas confiance en Но ты toi-même. уповаешь на начальника и совершителя нашей веры. Tu fais la confiance à celui qui est le chef et l'accomplisseur de notre foi.
Потому что Христос, Parce que Jésus-Christ, Он начальник, il est le chef, и Он совершитель il est l'accomplisseur твоей веры. de ta foi. И когда я слышу это, Et quand j'entends я cela, понимаю, je что comprends. важно, чтобы была эта вера. C'est important d'avoir cette foi. Потому что Иисус, Он есть начальник. То есть начальник не в смысле хозяина, но в смысле того, от которого начинается. Jésus est le chef, c'est pas que s'il est le chef, mais c'est celui le début du commencement. И Он тот, который совершает твою веру. Il est celui qui accomplit ta foi. Поэтому, дорогие святые, Voilà pourquoi, bien нам aimé, нужно продолжаться держаться Богом. nous avons besoin de continuer à faire Нам confiance au нужно Seigneur. продолжать уповать на Него. Nous avons besoin de continuer à Мужайся, fortifiez-vous. мужайтесь, Fortifiez-vous. мужайся, Fortifiez-vous. мужайтесь, Fortifiez-vous. мужайся, Fortifiez-toi. мужайтесь. Fortifiez-vous. И укрепляйте ваши сердца. Et que votre cœur s'affermisse. Господь наша сила. L'Éternel est notre force. Господь наша крепость. L'Éternel est notre forteresse. Господь наша твердыня. L'Éternel est notre fondement. Никогда об этом не забывай. N'oublie jamais cela. Независимо от того, что ты проходишь. Peu importe au travers des situations que tu Независимо, traverses. что на твоем пути стоит. Peu importe ce qui est sur ton chemin. Господь твое упование и твоя крепость. Le Seigneur est celui en qui tu mets ta confiance. Поэтому et будем celui de ta призывать forteresse. имя Его прямо Voilà сейчас. pourquoi nous appelons son Мы nom. будем maintenant. вызывать к Нему. Nous allons appeler. Он благ, Il est bon. Он милостив, Il est celui qui donne, qui est merveilleux. и Он с нами сейчас. Et il est avec nous Просто maintenant. простри свои руки к небесам. Seulement élève tes mains vers le Открой ciel. свое сердце. Ouvre ton cœur. Призови имя Его. Appelle le nom de l'Éternel. Призови имя Его. Appelle son nom. Призови имя Его. Appelle son nom. Он здесь. Il est parmi nous. Он жив. Il est И vivant. Он с тобою. Il est avec toi. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь. Alléluia, Seigneur. Аллилуйя. Аллилуйя. О, спасибо Тебе, драгоценный Oh, Бог. nous te remercions, cher Dieu. Благодарим Тебя, Nous te Иисус. remercions, Jésus. Благодарим Тебя, Nous Спаситель. te remercions, notre Sauveur. Благодарим Тебя, Господь наш. Nous te remercions, notre Мы Seigneur. благодарим Тебя Nous te remercions за этот день. pour cette journée, Мы благодарим Тебя Nous te remercions за Твое присутствие. de ta présence, Мы благодарим Тебя Nous te remercions за Твое Слово. pour ta parole. Мы благодарим Тебя Nous te remercions за спасение. pour le salut, Мы благодарим Тебя Nous te remercions за Твою благодать. pour ta Мы bonté, благодарим Тебя Nous te remercions за Твою любовь. ton amour. О, Господь наш и Бог наш. Oh Seigneur, Dieu Мы notre говорим Seigneur. спасибо Тебе. Nous te disons merci. Мы говорим спасибо Тебе. disons merci. Мы говорим спасибо Nous te Тебе disons merci за благодать Твою, Господь, pour ta bonté, ta grâce, которой мы au спасены. travers de quelle Мы nous sommes sauvés. помилованы, Nous avons мы été прощены, Nous avons été мы pardonnés. приняты. Nous avons été reçus. Самое важное, Господь Бог, Ce qui est de plus мы important. приняты Тобою. Nous avons Мы été reçus par toi. приняты Тобою. Nous avons été reçus Мы par toi. приняты Nous Тобою. avons été reçus par Мы toi. приняты Тобою, Господь. Nous avons été reçus par Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions. Никто не оставлен. Personne n'est Никто не délaissé. покинут. Personne n'a été Никто не délaissé. брошен. Personne n'a été Господь, jeté. Твоя любовь Ton достаточно, amour est чтобы assez, объемлить всех нас. Pour embrasser tout et chacun. Господь Бог, Oui, Seigneur. Твоя любовь достаточно Ton amour est для assez. того, чтобы покрыть всех нас. Et pour О, couvrir tout et Господь, chacun d'entre nous. мы благодарим Тебя, Seigneur, nous te что remercions. по благодати Твоей Et que par ta grâce, сегодня мы живы. que maintenant nous По sommes благодати с Твоей, Господь, grâce, Seigneur, сегодня мы стоим пред Тобою. aujourd'hui nous sommes devant Господь, toi. мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te И remercions. ничто не сравнится. Et rien ne Ничто fait не comparable. сравнится с Твоей Rien n'est благодатью, fait Господь. comparable à ton grâce, Seigneur. Спасибо Тебе Nous te remercions. за благодать. Pour la grâce. За благодать. Pour la grâce. За Твою благодать. Pour ta grâce. Аллилуйя. О, Аллилуйя. благодарим Тебя. Oh, nous te remercions. Благодать Твоя, Господь. Ta grâce, Благодать Seigneur. и истина. Ta grâce et ta Они vérité. пришли через Иисуса Христа. Elles sont venues au travers de Jésus-Christ. Спасибо, Господь, Merci, что Ты Seigneur. принес нам благодать. Que tu nous as apporté la grâce. Благодарим, что Ты принес нам Nous благодать. te remercions parce que tu nous as apporté la Благодарим, grâce. что Ты принес нам Nous te благодать, remercions Господь. parce que tu nous as apporté Боже, la не grâce. закон, Seigneur, c'est pas la не loi. предписание, C'est pas ce qui a но été Ты принес благодать, Mais tu
Господь. amené. Когда пришла эта полнота Et времени, quand Ты l'accomplissement des temps est решил, arrivé, Господь, tu as то, что décidé было завуалировано в Ветхом tout ce qui Завете. était fermé Ты dans решил l'Ancien сделать Testament. это доступным для нас. Tu as décidé de Благодать faire que ce soit явилась. accessible à nous. Et la grâce Благодать apparut. открылась. La grâce est И ouverte. благодать говорит нам, что мы Et приняты. la grâce nous parle que nous avons été И reçus. благодать говорит нам, что мы Et любимы. la grâce nous dit que nous Благодать sommes aimés. говорит нам, что мы La оправданы. grâce dit que nous sommes Благодать justifiés. говорит нам, что мы уже прощены. La grâce dit que nous sommes Благодать pardonnés. говорит нам, что мы La победители. grâce dit que nous sommes Благодать victorieux. говорит нам, что Бог не против нас. La grâce dit que Dieu Что n'est pas Он не contre зол на нас. Но благодать говорит, что Бог за нас. Благодать говорит, что Бог любит nous. нас. La grâce déclare que Dieu nous Благодать aime. говорит, что мы имеем все, что нужно для победы над La дьяволом. grâce dit que nous avons tout ce que nous Благодать avons говорит pour avoir нам, victoire. что мы La grâce уже nous dit помилованы. que nous avons été déjà pardonnés. Благодать говорит нам, что Бог всегда на нашей La стороне. grâce déclare que Dieu est toujours de notre côté. Благодать говорит нам. La grâce nous dit. Благодать говорит. La grâce nous dit. Благодать говорит, La grâce nous dit что мы que nous, Божьи. nous sommes les enfants de Dieu. Да, мы Божьи дети. Nous sommes les enfants de Dieu. Мы Божьи Nous дети. sommes les enfants de И Dieu. благодать говорит нам, Et la grâce nous déclare что мы наследники. et que nous sommes les héritiers. Мы наследники Nous sommes les héritiers обетования Божьи. de les promesses de Dieu. Мы наследники Nous sommes les héritiers всего того, что Бог обещал. de tout ce que Dieu nous a Они promis. все исполнились во Христе Et tout Иисусе. cela s'est accompli en Все Jésus-Christ. обещания Божьи исполнились Toutes les promesses de Dieu во se sont Христе. accomplies en И Jésus-Christ. благодать говорит нам, Et la grâce nous что dit мы также во Христе et que nous Иисусе. sommes aussi en И Jésus-Christ. через Иисуса Христа Et au travers de Jésus, мы получаем все, что нам нужно. nous recevons tout ce que nous avons besoin. Благодать говорит нам, La grâce nous что dit мы имеем все потребное для жизни и благочестия. nous avons tout pour la vie. Говорит La нам, grâce nous dit чтобы мы que nous оставили avons laissé, нечестие и мирские похоти. nous avons laissé tout ce qui appartient au monde. Благодать говорит нам, La grâce nous чтобы déclare мы бежали ко Христу. et que nous avons couru vers Jésus-Christ Чтобы мы всегда поднимали свой взор к et небесам. que nous élevons toujours nos yeux vers les cieux. Благодать говорит La нам, grâce nous déclare что que Христос Jésus-Christ, есть сосредоточение всего. il est à l'origine de toutes choses. Благодать говорит нам, La grâce nous déclare что que Христос Jésus-Christ, есть ответ. il est la réponse. Что сегодня Qu'aujourd'hui, в этом мире, dans ce monde, когда бушуют все стихии, et quand il y a tout ce qui apparaît comme vent, Господь, Seigneur, благодать, la grâce благодать grâce говорит, что есть ответ. dit qu'il y a une réponse. Благодать говорит, что есть ответ. La grâce dit qu'il y a une И réponse. ответ – это Христос. Et la réponse c'est Jésus. Этим ответом является Христос. Cette réponse est Jésus-Christ. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодать говорит нам, La grâce nous déclare. что там, где мы есть, Là où nous sommes мы являемся светом. la lumière. Что там, где мы есть, Là où nous sommes мы являемся солью. le sel. Благодать говорит La нам, grâce nous dit что мы que nous являемся теми, sommes ceux-là которые распространяют благоухание познания Бога. et qui font transmettre le sang pour que les gens connaissent le Seigneur. Благодать говорит нам, La grâce nous что déclare нам нужно распространять это. nous avons besoin de transmettre Что cela. люди узнают о Боге, видя Et нас. que les gens connaissent Dieu en Благодать nous говорит regardant. нам, La grâce nous что déclare именно мы являемся богоносители. et nous sommes ceux qui portent Dieu. Благодать говорит нам, La grâce nous dit что мы представители Небесного Царства. nous sommes les représentants du royaume de Dieu. Благодать говорит нам, La grâce nous что dit чудеса и знамения последуют за нами. et les miracles et les prodiges vont nous accompagner. Благодать говорит нам, La grâce nous что déclare дары уже et высвобождены. que les dons ont été déjà Они donnés. уже Ils ont высвобождены. été déjà déversés. И нам нужно только действовать. Nous avons seulement besoin И d'agir. благодать говорит нам, Et la grâce nous déclare что нету препятствий к действиям даров Духа Святого. et que rien ne nous empêche d'accéder aux dons de Благодать l'Esprit Saint. говорит, La grâce что мы déclare будем возлагать руки на больных, и они будут que здоровы. nous allons mettre les mains sur les malades seront guéris. И ничто смертоносное, что мы выпьем или поедим, оно не повредит Et нас. si nous buvons une boisson mortelle, elle ne va pas avoir un effet sur nous. Мы наступим на змей, на аспидов, ничего нам не будет страшно. Et nous pouvons marcher sur le serpent et rien ne sera grave pour nous.
Благодать говорит La нам, grâce déclare что мы будем видеть et que nous allons voir вокруг нас, как будут падать враги. à côté de nous comment les ennemis vont tomber. Как дела дьявола будут опустошаться. Et quand nous allons voir les œuvres du diable vont commencer à se vider. Благодать говорит нам, La grâce déclare что мы всегда поднимали взор к небесам. et que nous élevons toujours nos yeux vers les cieux. Благодать говорит нам, La grâce nous déclare чтобы мы прилежно служили Богу. et que nous servons Dieu de tout notre cœur. Благодать говорит La нам, grâce nous déclare чтобы мы являемся теми людьми, которых Бог поставил на этой земле. nous sommes ceux que Dieu a établis sur cette terre. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Мы благословляем это собрание. Nous bénissons ce culte. Благословляем друг друга. Nous nous bénissons les uns les autres. Благословляем правительство. Nous bénissons le gouvernement. Благословляем наш город. Nous bénissons notre ville. Благословляем, Боже, наших братьев и сестер, которые находятся в тех странах, Боже, где есть сильное гонение, явное гонение. Nous bénissons nos frères et sœurs qui se trouvent dans des pays là où il y a une persécution accrue contre eux. Даже там, где, Боже, гонение скрытое, но мы знаем, что там гонение есть, Боже, мы просто провозглашаем укрепление для наших братьев и сестер. Même là où la persécution est cachée, nous déclarons la fortification pour nos frères et nos sœurs. Мы молимся о том, чтобы Евангелие проповедовалось, Nous prions pour que l'évangile soit apporté чтобы partout, оно qu'elle распространялось, puisse être transmise, даже тайными путями, même dans des даже окопами. même Но dans des пусть moments fermés. Евангелие распространяется, Евангелие Царства, Евангелие силы, Евангелие чудес. Et que l'évangile du royaume, l'évangile de la puissance puisse être transmis. Благодарим Тебя, Господь Nous Бог. te remercions, Seigneur Dieu. Благословляем наш город. Nous bénissons notre ville. Провозглашаем спасение людей. Déclarons le salut des gens. Провозглашаем спасение людей. Déclarons le salut des gens. Провозглашаем спасение людей. Déclarons le salut des Во gens. имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Господь Бог, Seigneur Dieu, Ты умирал на кресте tu es mort sur la croix ради спасения людей. pour que les gens soient И мы sauvés. утверждаем это спасение сегодня. Nous confirmons ce salut. Мы утверждаем это спасение сегодня. Confirmons ce salut Именем Иисуса au Христа. nom de Jésus-Christ. Именем Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Отец, преклоняемся пред Тобою. Père, nous nous inclinons devant toi. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. И мы будем прославлять нашего Господа. Et nous allons adorer notre Seigneur. О, благословим наших прекрасных друзей. Nous bénissons nos amis. Приветствуем вас, Nous наши vous saluons. торонтовские. Nos amis de Toronto Рядом. qui sont en Мы рады вас видеть. Nous sommes contents de vous voir. Миша, спасибо, что семью вы с нами сегодня здесь. Пусть Бог вас благословит. Misha, merci que vous êtes aujourd'hui avec nous. Que le Seigneur vous bénisse. И мы будем славить нашего Господа. Et nous allons adorer notre Seigneur. Аллилуйя, Иисус, Иисус. Иисус, Ты все создал, чтобы поклонялось Тебе. Ты все создал так, чтобы каждое творение поклонялось Тебе. Все птицы, все ангелы поют Тебе. Все поклоняется Тебе, все старцы, все небо поклоняется Тебе, Иисус. Единственный, кто хотел, чтобы поклонялся Ему, Он пал. Иисус, Ты создал Габриэля, Микаэля и Люцифера. Они все поклонялись Тебе до тех пор, пока Люцифер не решил, чтобы все поклонение шло ему. И Ты выгнал его из своего царства. Потому что все должно поклоняться Тебе. Если мы не поклоняемся Тебе, то кому мы поклоняемся? Если хвала не идет Тебе, то кому она идет? Если хвала не идет Тебе, то она идет в другие стороны, то мы поклоняемся другим вещам. Прошу, Господь, направь наш взор на Тебя. Направь наш взор на Тебя. Направь наш взор на Тебя, чтобы мы шли к Тебе
с четкой целью. Господь, помоги нам услышать звук хвалы небес, чтобы мы принесли это на землю, чтобы мы могли нести это по земле, и чтобы вся земля сказала: святый, святый, святый. Чтобы вся земля сказала: аллилуйя, только Ты, Иисус, достоин всей хвалы. Аллилуйя. Святой, святый, всемогущий, Ты велик. Кто достоин, кто сравнится с Тобою, Царь наш? Ты велик. Святый, святый Иисус. Кирилл, Святый Иисус. Ты святый Бог, святой. Вся слава Тебе, вся слава Тебе, Иисус. Вся слава Тебе, Иисус. Возвеличен, достоин всей хвалы, только Ты, Иисус, только Ты, Иисус, только Ты, Иисус. Возвеличен Ты, достоин славы всей, велик наш Бог на троне. Поем Тебе хвалу из сердца. Велик наш Господь. For You are glorious and worthy to be praised. You're the Lamb upon the throne, and up to You we'll lift our voice in praise. You're the Lamb upon the throne. Hallelujah. For You are glorious and worthy to be praised. You're the Lamb upon the throne, and up to You we'll lift our hands in praise. You're the Lamb upon the throne. Glory, God. Glory, glory, glory.
слава, слава Агнцу Божьему, слава, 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 пой от сердца, слава Агнцу Божьему, слава, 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 слава Агнцу Божьему. Возвеличен Ты, достоин славы всей, велик наш Бог на троне. Поем Тебе хвалу и сердца своего, велик и славен наш Господь. Возвысь свой голос, возвеличен Ты, достоин славы всей, велик наш Бог на троне. Поем Тебе хвалу и сердца Твоего, велик и славен наш Господь. Слава, слава Агнцу Божьему, слава, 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 слава Агнцу Божьему, Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Alléluia. Alléluia. Slava, slava Агнцу Божьему, слава, слава Агнцу Божьему, слава, слава Агнцу Божьему, слава, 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 слава. Kera musinduru bida gada bururu shindara baba bida gada bururu soya. Alléluia. Возвеличен Ты, достоин славы всей, велик наш Бог на троне. Поем Тебе хвалу и сердца своего, велик и славен наш Господь. Возвеличен Ты, достоин славы всей, велик наш Бог на троне. Поем Тебе хвалу и сердца своего, велик и славен наш Господь. Возвеличен Ты, достоин славы всей, велик наш Бог на троне. 'Аллилуйя. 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 'Alléluia, Jésus. Alléluia. Alléluia. 'Alléluia. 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 'Allé
сердце своего, великий славен наш Господь. О, Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Благодарим, что Ты здесь среди нас. Nous te remercions parce que tu es parmi nous. Величаем Твое имя, Господь Nous Иисус. élevons ton nom, Seigneur Jésus. Возвеличиваем Тебя, Nous t'élevons, Seigneur. сидящий на престоле. Celui qui est assis sur son trône. Сидящий на престоле, мы славим Celui qui est Тебя. assis sur le trône, О, nous te сидящий glorifions. на престоле, мы превозносим Тебя. Celui qui est assis sur le trône, Иисус, nous мы t'élevons. превозносим Тебя Jésus, здесь. nous t'élevons ici. Иисус, мы превозносим Тебя. Jésus, nous t'élevons Нет ici. подобного Тебе, Nul Иисус. n'est comparable à toi, Нет Jésus. подобного Тебе, Господь. Nul n'est comparable Мы à toi, превозносим Nous Царя t'élevons, царей. le roi des Мы rois. превозносим Nous élevons. Тебя, сидящего на престоле. élevons celui qui est Аллилуйя. assis sur le Ты trône. сидишь Аллилуйя. на престоле превознесенный. Et tu es assis О, sur le Господь, trône спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Благодарим. Nous te remercions. Благодарим. Nous te remercions. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. О, ребосиндор якобабабололосея. Да, Господь. Oui, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Да будь Я хвалу Тебе пою, Господь, я Тебе пою, Господь, Oui, Seigneur Jésus. ибо Ты велик, да будь превознесен. Я хвалу Тебе пою, Господь, я Тебе пою, Господь, ибо Ты велик, да будь превознесен. Я хвалу Тебе пою, Господь, я Тебе пою, Господь, ибо Ты велик, да будь превознесен. Да, Господь, мы благодарим за это время. Oui, Seigneur, nous te remercions pour ce temps. Благодарим за Твое присутствие Nous te среди remercions нас. pour ta présence parmi nous. Господь Бог, Seigneur Dieu, благодарим за ту работу, которую совершает Святой Дух внутри каждого. nous te remercions pour tout l'œuvre que l'Esprit Saint accomplit dans chacun d'entre nous. Да, Господь. Oui, Seigneur. Прямо сейчас Дух Святой, Ты совершаешь свою работу. Maintenant même, l'Esprit Saint, tu accomplis ton œuvre. Работу по обновлению каждого. Le travail pour renouveler chacun. Работу по обновлению каждого из нас здесь. Le travail pour renouveler chacun d'entre nous О, ici. мы любим Тебя, Oh, nous Господь. t'aimons, Seigneur Jésus-Christ. Мы любим Тебя, Господь. Nous t'aimons, Seigneur. Пусть имя Твое прославляется в нас и через нас. Et que ton nom soit glorifié en nous et par nous. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Аллилуйя. Alléluia. Amen, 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 amen. Слава Богу, слава Gloire à Богу. Dieu.
Аллилуйя. Аллилуйя. Прославление большое, спасибо. Пожалуйста, дорогие братья и сестры, присаживайтесь, пусть Бог нас Asseyez-vous, s'il vous plaît. благословит. Аминь, аминь. Amen, amen, amen. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Пусть Бог благословит каждого из нас, пусть Бог хранит нас. Que le Seigneur bénisse chacun d'entre nous, qui nous protège. Рад видеть вас здесь. Je suis très content de vous voir ici. И также рад приветствовать те, которые онлайн, Et je suis également content de saluer ceux qui sont en ligne. или те, которые потом будут смотреть. Ou bien ceux qui vont regarder par la suite ce culte. Пусть Бог будет с каждым из нас. Et que le Seigneur soit avec chacun d'entre nous. Аминь. Amen. И сегодня мы продолжаем и завершаем также эту тему, которую я уже давно начал. Et aujourd'hui, nous allons continuer et nous allons finir ou bien compléter le thème que j'ai déjà commencé. Название «Чтобы не оскудела вера твоя». Le thème que ta foi ne faillisse point. Это будет 4-я часть. Ça sera la partie 4. О чем сегодня я хочу обратить внимание. De quoi j'aimerais aujourd'hui attirer l'attention. В первый раз я говорил именно о важности. Au début, j'avais parlé de l'importance. Основное местописание это Лука 22. Le passage de base que nous avons utilisé, c'était l'évangile de Luc, chapitre 22, à partir du verset 31. Окей, я сначала прочту, потом скажу. Et je vais lire, après je vais vous dire. И сказал Господь: Симон, Симон, все сатана просил, чтобы сеять вас как пшеницу. Et Jésus dit, le Seigneur dit, Simon, Simon, Satan vous a réclamé pour vous cribler comme le froment. Но я молился о тебе, чтобы не оскудела вера твоя. И ты, никогда обратившись, утверди братьев твоих. Mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne défaille point, et toi, quand tu seras revenu, affermis tes frères. Он отвечал ему: Il lui a répondu, Господи, с тобой я готов и в темницу, и на смерть идти. je suis prêt à aller avec toi et en prison et à la mort. Но он сказал: говорю тебе, Петр, не пропоет петух сегодня, как ты трижды отречешься, что не знаешь меня. Et Jésus dit, Pierre, je te le dis, le coq ne chantera pas aujourd'hui que tu n'aies nié 3 fois de me connaître. Итак, вот на основе это уже 4-е собрание, как я сказал. Et sur la base de cela, comme je l'ai dit, c'est déjà le 4e culte. Первый раз я говорил именно о важности молитвы. Et premièrement, j'avais parlé de l'importance de la prière. Второй день я говорил о важности смирения. La deuxième partie, j'ai parlé de l'importance de s'humilier. И прошлое воскресенье я говорил именно о важности веры. Et le culte passé, j'ai parlé de l'importance de la foi. И сегодня я буду говорить о важности служения. Aujourd'hui, je vais parler de l'importance du ministère. И основной отрезок, который я беру, Et le passage que je vais prendre, это слова Иисуса Христа. ce sont les paroles de Jésus-Christ. Читаю еще раз 32 стих. Je lis encore le verset 32. Но я молился о тебе, чтобы не оскудела вера твоя. Mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne défaille point. И ты, никогда обратившись, Et toi, quand tu seras revenu, утверди братьев твоих. affermis tes frères. Вот. Сегодня я буду говорить именно об этой части. Aujourd'hui, je vais parler de cette partie. Утверди братьев твоих. Affermis tes frères. Это важно. C'est important. Это слова, которые Иисус сказал Петру. Ce sont les paroles que Jésus a dit à Pierre. Но до этого Mais avant написано: cela, ты же, никогда обратившись, et toi, quand tu vas te retourner, и здесь, прежде всего, я хочу обратить внимание на слово «обратившись». et ici, j'aimerais prêter attention au mot se retourner. Потому что именно ключ здесь находится, прежде всего. Parce que la clé se trouve ici exactement. Это слово, которое здесь переведено как «обратившись», Et ce mot qui est retourné, на греческом это слово «эпистрефо». et en grec, c'est le mot épistréphos, Что означает qui veut dire возвращаться retourner или же повернуть назад,
ou bien retourner, aller en arrière, или же повернуть снова. ou bien se retourner et aller une fois de plus. Поэтому, когда мы читаем этот стих, Voilà pourquoi quand nous lisons ce прежде verset, всего нам нужно понимать контекст. et nous devons d'abord comprendre le contexte. Прежде всего здесь я увижу Ici, je vois d'abord это слово «эпистрофо». le mot épistrophe. Это то же самое слово, которое в Библии используется во многих разных ситуациях, но которое смысл разный. Et c'est le même mot qui est utilisé dans la Bible dans différentes situations, avec différentes significations. И, допустим, Евангелие от Матфея, 9 главу, Par exemple, dans l'évangile de Matthieu, le chapitre 9, и в стихе 22, le verset 22, когда речь идет о той женщине, которая прикоснулась к Иисусу Христу, et quand on parle de la femme qui avait touché Jésus-Christ, написано в Библии, il est écrit dans la Bible, 22 стих, le verset 22, то есть Матфея 9, 22, Matthieu 9, le verset 22, Иисус же, обратившись и увидев ее, сказал: «Дерзай, чер, вера твоя спасла тебя». et Jésus se retourna et dit, en la voyant, prends courage ma fille, ta foi t'a guéri. Здесь сразу на французском мы сразу понятно, о чем речь идет. Ici, dans la traduction française, nous comprenons directement de quoi on parle. Но на русском языке Mais en russe, тут это слово «обратившись». ici, on parle de se retourner. Именно здесь смысл еще Иисус, он развернулся и увидел ее. Ici, l'idée est que Jésus s'est retourné et il a vu la femme. Тут речь именно физически, он развернулся и увидел ее. Ici, on parle physiquement, il s'est Теперь retourné. посмотрим слово послание к Галатам, Et nous allons voir dans l'épître de Galates, 4 главу, le chapitre 4, стих 9. le verset 9. То же самое слово здесь используется. Ici, on utilise également le même mot, Но тут речь идет о доктрине уже. mais ici, on parle maintenant de la doctrine. Написано здесь, Il est écrit, слова апостола Павла. ce sont les paroles de l'apôtre Paul. Ныне же, познав Бога, или лучше, получив познание от Бога, для чего возвращаетесь, опять то же самое слово эпистрефо, опять к немощным и бедным вещественным началам, и хотите еще снова поработить себя им. Mais à présent que vous avez connu Dieu, ou plutôt que vous avez été connu de Dieu, comment retournez-vous? On parle encore du même mot ici. À ces faibles et pauvres principes élémentaires auxquels vous voulez vous asservir encore. Тут то же самое слово «возвратиться», но тут слово не развернуться физически, но тут слово о том, что Бог вас уже освободил от исполнения этих законов и постановлений. Зачем вам опять туда вернуться? То есть именно богословски вы уже свободны. Зачем вернуться, опять подчиняться закону? Ici, le mot retourner, ce n'est pas de façon physique, c'est par rapport à la doctrine que Paul dit que Dieu vous a déjà libéré de ces choses. Pourquoi vous vous retournez encore pour être asservi par ces choses? Теперь посмотрим с вами Деяния апостолов 15 главу. Et nous allons voir avec vous l'Acte des Apôtres, le chapitre 15 И стих 3. et le verset 3. Смотрите, что написано здесь. Regardez ce qui est écrit ici. Итак, быв провожены церковью, они проходили Финикию и Самарию, рассказывая об обращении язычников и производили радость великую во всех братьях. Après avoir été accompagnés par l'Église, ils poursuivirent leur route à travers la Phénicie et la Samarie, racontant la version des païens, et ils causèrent une grande joie à tous les frères. Racontant jusqu'à la conversion. Racontant la conversion des païens. Амен. Амен. Знаете, тут то же самое слово. Ici, Только c'est здесь le même mot, oui. это слово используется как обращение, именно как покаяние. То есть, вот, то же самое слово «обратившись». Поэтому, исходя из того, где оно используется, там контекст показывает суть этого слова. Ici également, on a utilisé le même mot retourner, mais ici, il est expliqué dans le sens de la conversion. Voilà pourquoi c'est le même mot qui est utilisé partout, mais il faut le comprendre dans le contexte pour avoir différentes compréhensions de ce mot. Тут написано, что рассказывая об обращении, то есть то же самое слово эпистрофо язычников, о том, что язычники
приняли Христа, они покаялись. Вот о чем речь идет. Ici, le même mot, on nous dit, racontons la conversion des païens. C'est-à-dire que les païens ont reçu le Seigneur, voilà pourquoi ils se sont retournés. Вы можете говорить, зачем ты ударил на это слово? Tu peux te poser la question, pourquoi tu mets l'accent sur ce mot? Когда я какие-то темы учу здесь в церкви, Et quand j'enseigne un thème ici à l'église, я всегда стараюсь, чтобы вы эту тему, по крайней мере, знали, даже если с кем-то встретится какой-то разговор, вы были, как знали, как объяснить, и для вас самих это было понятно. et j'enseigne de telle sorte que vous comprenez ce thème, que si jamais vous avez à parler avec quelqu'un, vous soyez en mesure de vous expliquer et que vous-même vous le compreniez également. Потому что здесь, Parce que ici, вы скажете, почему так важно? vous allez dire pourquoi c'est si important. Этот стих, он приносит много вопросов. Ces versets soulèvent beaucoup de points. Один из вопросов, который этот стих поднимает, Une des questions que ce verset soulève, это то, что у католиков. et c'est chez les catholiques. Ты же, когда утверди братьев твоих, и на основании этого он является тем старшим, который утвердит всех. Et toi, quand tu vas te Pape. retourner, il faudrait que tu affermis tes frères. Et sur cette base, il devient celui qui sera Le pape. Le pape, oui. То есть в католической церкви именно вот, а это одно из оснований, почему папа он старше, потому что здесь он должен утвердить, именно он утверждает всех остальных. Et ici, c'est ce verset qui est utilisé pour le pape. Donc ça veut dire que quand il va se retourner, c'est lui qui doit affermir les autres. Другие говорят, что Петр не был спасенным. Именно здесь он когда ты покаешься, тогда утверди братьев твоих. D'autres disent que Pierre n'était pas sauvé. Et ici, quand tu seras sauvé, dans ce moment, tu vas affermir Потому что tes Иисус frères. говорит, когда ты обратишься, тогда утверди братьев. То есть, другими словами, когда ты покаешься, тогда утверди братьев твоих. Ici, on dit quand tu vas te retourner, en d'autres mots, quand tu vas donner ta vie au Seigneur, c'est en ce moment tu vas affermir tes Поэтому frères. это важно, чтобы я объяснил эти слова. Voilà pourquoi c'est important que j'explique ces mots. Здесь, когда мы читаем с вами, Voilà, ici, quand nous lisons avec vous, в Библии, это Евангелие от Луки, 17 глава, quand nous lisons l'évangile de Luc, le chapitre 17, мы не будем все читать, nous pouvons tout lire. мы не будем все Ah, nous n'allons читать, pas tout lire. но мы будем читать 3 и 4 стихи. Nous allons lire le 3e et le 4e verset. Иисус берет то же самое слово, Jésus prend le même mot. и он показывает, что человек может за один день много раз обратиться. Il va montrer qu'une personne peut en une journée avoir beaucoup de conversions. Смотрите, Regardez, 3 стих. le verset 3. Наблюдайте за собою. Если же согрешит против тебя брат твой, выговори ему. И если покается, прости ему. Prenez garde à vous-même. Si ton frère a péché, reprends-le. Et s'il se repent, pardonne-lui. 4 стих. Le verset 4. И если 7 раз в день согрешит против тебя, и 7 раз в день обратится, Et s'il a péché contre toi 7 fois dans un jour, et que 7 fois il revienne à toi, и скажет, каюсь, прости ему. et disant, je me repens, tu lui pardonneras. То есть, смотрите, то же самое слово, которое здесь как обратиться. Ici, le même mot comme se retourner. Но тут речь идет о том, что человек поступил неправильно, он говорит, ну прости. Не в смысле покаяния, как было обращение язычников, но в смысле я прошу прощения, то есть прости меня, но я уже, то есть это не молитва покаяния, это просто я сожалею об этом, мне неудобно, что я так поступил, ну прости, пожалуйста. Ici, on parle si une personne t'a posé du tort et il reconnaît cela, il vient vers toi pour te dire pardon, moi je n'ai pas bien agi, je suis désolé. Ici, le mot, c'est pas comme la conversion des païens que nous avons vu, mais c'est une personne qui est désolée par rapport à ce qu'il a accompli qui n'est pas bon. Поэтому Voilà pourquoi ситуация с Петром, здесь, когда мы читаем, la situation avec Pierre, quand nous как lisons, написано, comme il est Иисус écrit, говорит ему, Jésus lui ты dit, же, когда обратившись, et toi, quand tu vas te reprendre, утверди братьев твоих. affermis tes frères. То есть речь не о том, что Петр только что покаялся, нет. Ça ne veut pas dire que
Pierre vient juste de se repentir. Когда ты осознаешь то, что произошло, Et quand tu vas reconnaître ce qui s'est passé, а что произойдет? et qu'est-ce qui va arriver? Он отрекется трижды. Il va nier Jésus 3 fois. Поэтому Иисус говорит, когда это произойдет, ты же, когда осознаешь это, пожалуйста, утверди братьев твоих. Jésus lui dit que quand cela va arriver et quand tu vas reconnaître que tu n'as pas bien agi, en ce moment, affermis les frères. Потому что я лично вижу очень сильная такая сильная встреча Христа с Петром произошло, когда была чудесная ловля рыбы. Parce que ici, moi, je vois personnellement une grande rencontre entre Jésus et Pierre quand il y a eu la pêche des poissons. Я недавно об этом учил, где-то месяца 3 назад. Il n'y a pas longtemps que j'ai enseigné sur cela, ça fait à peu près 3 mois de cela. Ученики вытащили множество рыб. Et quand les disciples ont tiré beaucoup de poissons, Петр сказал, выйди от меня, Господи. Pierre a dit, Éloigne-toi de moi, Seigneur. Потому что он сказал, Господи, он осознал, что Иисус не простой человек перед ним. Il a dit, Seigneur, il a reconnu que Jésus, ce n'est pas une personne comme tous les autres. И написано, Il est écrit, с того момента, когда они пришли на берег, они оставили сети и последовали за ним. То есть они все оставили и пошли за ним. il est écrit à partir de ce moment, quand ils sont venus à la rive, ils ont laissé les filets et puis ils ont suivi Поэтому Jésus. я здесь вижу, Voilà pourquoi ici je vois что слова Христа не означают, что Петр, он был необращенный, он был неверующим. Это просто означает, что когда ты осознаешь то, что произошло, когда ты попросишь прощения, когда ты снова вернешься, пожалуйста, утверди братьев. Voilà pourquoi ici les paroles de Jésus-Christ, je ne vois pas comme si Pierre n'avait pas eu une conversion, mais plutôt pour dire que quand tu vas reconnaître que ce que tu as fait, ce n'est pas la bonne chose, quand tu vas reconnaître cela dans ce cas, reprends-toi et fortifie tes frères. На самом деле Иисус сказал Петру, En réalité, Jésus a dit à Pierre, вспомните прошлое собрание, rappelez-vous du culte я dernier, учил о j'ai важности enseigné веры. l'importance de la foi. Потому что Иисус молился, чтобы не оскудела вера Петра. Parce que Jésus avait prié que la foi de Pierre ne puisse pas faillir. Поэтому даже когда он отрекся, Voilà pourquoi même quand il a nié Jésus, Иисус молился, чтобы у него была такая вера, Jésus a prié qu'il puisse avoir au moins une которая foi позволит ему поверить в любви Божьей к нему. qui va lui permettre de croire à l'amour de Dieu envers lui. Поэтому, когда Иисус пришел опять к нему, Voilà pourquoi quand Jésus est venu когда encore vers Иисус lui, спрашивал, ну, Петр, любишь ты меня? quand Jésus demandait Pierre, est-ce que tu Петру m'aimes? нужно было поверить, Pierre avait besoin de croire что на самом деле qu'en réalité, Иисус не упрекает его, que Jésus n'est pas en что train de Иисус faire de его mal, еще любит, que Jésus l'aime что encore. Бог за ним. que Dieu Поэтому pour lui. я хочу сказать тебе также сейчас. Voilà pourquoi je vais te dire toi aussi Знаете, в maintenant, жизни нашей dans notre vie, иногда мы совершаем какие-то поступки. souvent nous accomplissons certaines Есть choses. поступки, которые очень хорошие, мы даже хотим за них засвидетельствовать. Parfois, il y a des bonnes choses qu'on a fait, on veut donner Но témoignage. есть поступки, о которых мы даже не хотели бы, чтобы об этом Il y знали. a des choses qu'on a fait, on ne veut pas que les gens soient Мы au даже courant не de хотели бы, cela. чтобы даже сам Бог об этом узнал. Nous ne voulons pas que même Dieu soit au courant de cela. Но Он же знает об этом. Mais lui, il connaît, Потому что Он все видит. parce qu'il voit tout. Поэтому поступки разные. Voilà pourquoi ce que nous faisons sont И différents. когда что-то происходит, Et quand il y a quelque chose qui arrive, сразу есть обвинитель. il y a toujours quelqu'un qui en train de te Есть juger. обвинитель, есть дьявол, Il y a le diable qui te juge, который сразу начинает тебе давать мысли qui commence à donner в des твоем idées разуме, dans ta что tête, Бог тебя не простит, que Dieu t'a pas что pardonné, Бог тебя уже перестал любить, que Dieu t'a что cessé ты ему de уже не t'aimer, нужен, que tu n'as plus besoin что de lui. перестань, arrête, на тебя крест поставлен, on a mis la croix sur и так toi, далее, и так далее. И в твоем сердце Et dans у ton тебя cœur, есть смущение, et dans ton cœur, tu es, в твоем сердце есть осуждение. dans ton cœur, il y a le jugement. Ты живешь под Tu осуждением. vis sous le Но jugement. послушай, Mais écoute-moi. Петр, он поверил в любви Христа. Pierre a cru à l'amour de Петр Jésus. поверил, Pierre a потому cru. что Иисус молился. Parce que Jésus Он avait молился prié. о чем? Чтобы не оскудела вера твоя. Pour que sa foi ne puisse pas Чтобы не s'affaiblir. оскудела твоя вера. Que ta foi ne puisse pas Значит, s'affaiblir. Ça veut dire, даже когда Петр споткнулся, même là où Pierre est tombé, даже когда Петр отрекся, Même quand у Pierre него a еще nié, оставалась эта частица il веры. avait aussi une petite И эта partie de вера la была foi. достаточно, Et cette partie чтобы de la foi était поверить, assez pour croire что Бог его еще любит. que Dieu l'aime encore. Но
у Иуды Mais Judas такой вернее сталось уже il у n'avait него. plus ce genre de foi. Почему? Pourquoi? Потому что у него был ремор, у него было, как сказать, сожаление, Parce qu'il avait des remords у него не было покаяния. et lui n'avait pas la conversion. У Иуды было сожаление. Judas avait les У него было remords. сожаление. Il avait des Когда remords. он предал Христа, Et quand il a trahi Jésus, ему дали эти деньги. On lui a donné Но cet какой-то argent. момент совесть начал мучить. et quand le temps arrivait, quand Он il a пошел, commencé à взял voir, эти деньги Il a pris cet и argent. вернул. il Пришел, leur a бросил retourné, их. il leur a jeté Но l'argent. они ему сказали, знаете, дело сделано уже все. Ils leur ont dit que le travail est déjà fait, on ne peut rien faire. Дело сделано уже все. Tout ce qui a été fait a été déjà fait. Дело сделано уже все. Ça a été déjà fait. Поэтому, Voilà pourquoi, знаете, Иуда, и он Judas, вышел от этих священников. quand il est sorti de ces Он sacrificateurs, вышел от них. il est sorti d'eux. Послушайте, Écoutez-moi, он не знал. il ne savait pas. У него не было, он не верил, что Бог еще может его простить. Il ne croyait pas que Dieu peut encore le pardonner. Потому что дьявол настолько вошел сильно, Parce que le diable est tellement rentré что он просто видел осуждение в себе. et qu'il ne voyait que Как le я jugement en мог? soi. Comment? Как это так? Comment je pouvais le Как faire? я Comment продал? moi, j'ai trahi. И что получилось? Et qu'est-ce qui est arrivé? Он пошел повесился. Il est parti, il s'est pendu. В то же самое время En ce même temps, Петр, Pierre, у которого была еще вера, что Бог меня еще любит. qui avait encore une Поэтому fois я que хочу Dieu m'aime сказать encore, как одному человеку здесь. je vais montrer à Я une хочу сказать personne кому-то ici, здесь из je vais нас, dire à quelqu'un d'entre nous, независимо, peu что importe произошло, ce qui s'est что passé, происходит, qu'est-ce нам qui с se passe, тобою toi et moi, нужно верить, nous avons besoin нужно de foi, верить, nous что avons besoin de любовь foi. Божья еще достаточно, чтобы принять и простить тебя. et que l'amour de Dieu est assez pour te recevoir et te pardonner. Аминь. Amen. Потому что Бог не желает смерть даже грешника, Parce que le Dieu ne désire pas la mort d'un pécheur, а тем более à праведника. plus forte raison injuste. Но Mais вопрос веры la question de la foi, не Бог решает. c'est pas Dieu qui Вера в décide. тебе есть. Бог говорит, я люблю тебя. Toi, tu as la foi, Dieu Но te dit, je t'aime. дьявол может убедить тебя так, что Бог уже тебя перестал любить. Dieu, le diable peut te convaincre pour te dire que Dieu ne t'aime plus. Что мы слышим на ситуации, Et parfois, quand nous entendons dans les что situations, даже верующие, покончивают жизнь самоубийством, иногда верующие люди. parfois même les chrétiens, tu vas le voir, ils sont partis se pendre. Почему? Pourquoi? Почему? Pourquoi? Неужели Бог перестал их любить? Ça veut dire que Dieu a arrêté de les aimer? Нет. Non. Просто у них не было такой силы поверить, что Бог их все еще любит, даже несмотря на то, что, возможно, они совершили. Et ils n'avaient pas encore la foi ou la force de croire que Dieu les aime encore, peu importe de ce qu'ils avaient accompli. Поэтому Петр, Voilà pourquoi Pierre, Петр, у него была еще вера. il avait encore la foi. У него была еще вера. Il avait encore И la foi. послушай, Écoutez-moi. я здесь стою, Je suis я ici говорю debout, тебе, je te и я dis, говорю себе, je me dis я à говорю moi-même, всем нам, je dis à nous кто tous, онлайн, кто ceux здесь qui в en зале, ligne, ceux qui я sont говорю présents, всем нам, je dis à tout le monde, Божья любовь достаточно. l'amour de Dieu est assez. Она достаточно. L'amour de Она Dieu assez. еще есть. Elle est encore. Она еще есть. Elle est encore. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Библия говорит, что Бог любит тебя безмерно. La Bible déclare que Любовью Dieu t'aime вечно infiniment. я возлюбил Je тебя. vous ai aimé d'un amour Поэтому я éternel. простер к тебе мое благоволение, мою любовь, мое принятие. Voilà, j'ai étendu chez toi ma grâce, le fait que je t'ai reçu. Но это со стороны Бога. Mais c'est de la part Любовь de Dieu. вечно Он возлюбил. L'amour infiniment, il a aimé. А мы с тобой, Et toi et moi, верим ли мы в эту любовь? croyons-nous en cela? Верим ли мы, что Бог все еще нас любит, несмотря на эту, что я сделал? Et croyons-nous encore que Dieu nous aime, regardant à ce que tu as fait? И Бог не только любит, Dieu, ce n'est pas seulement qu'il aime. Он еще говорит Петру, Il dit encore à Pierre, ты, Петр, toi Pierre, когда ты обратишься, quand tu vas te répandre, не когда ты покаешься, но когда ты осознаешь, покаяться в смысле не разделись, а когда ты осознаешь, что произошло, et par contre tu vas avoir la conversion, mais quand tu vas reconnaître ce que tu as fait, ce n'était pas la bonne chose, когда ты вернешься ко мне, et quand tu vas revenir à moi, я тебя все еще доверяю. moi je continue à te faire confiance. Аминь. Amen. Иисус говорит Петру, Jésus dit à Pierre, ты предашь меня, toi tu vas me trahir, но я тебе еще доверяю. mais moi je te fais encore confiance. Я тебе еще доверяю. Moi je te fais И я encore хочу confiance. сказать тебе, Et je vais te dire, Бог тебе еще доверяет. Dieu te fait encore confiance. Люди могут тебе не доверять. Les gens peuvent ne pas Люди t'avoir могут говорить то, confiance. что они считают правильным или нужным. Les gens peuvent parler tout ce qu'ils veulent. Это то, что они считают. C'est ce qu'ils Это pensent. то, что им кажется. C'est ce qu'ils ont Это их l'impression. мнение. C'est Но leur есть manière de Божье penser. мнение. Mais il est la Есть pensée мнение de Dieu. Бога. Il est la Есть pensée мнение de Dieu. Бога. Il est la Есть pensée de мнение Dieu. Бога. Il est la Я не pensée говорю de о том, Dieu. что мы пренебрегали всем, что нам говорят. Je ne dis pas qu'il ne faut pas prendre en considération
personnes No ce qu'on kada nous dit, munene людей. mais quand l'intention ou bien ce que les gens disent, Для того, чтобы только топтать тебя c'est juste в pour t'amener dans грязь, la boue, окунуть тебя в грязь, Pour te mettre показать dans la тебе, boue. что ты ничто, и звать тебя никак. pour montrer que tu n'as pas de nom, tu n'as pas de Знай prix. одно, Tu dois connaître une что chose. есть то, что Бог говорит. Il y a ce que Dieu Ты déclare. ценен в глазах Бога. Et tu as de la Он valeur. все aux еще yeux de Dieu. доверяет тебе. Il est encore te fait Он encore говорит, confiance. Петр, Il dit, Pierre, да, я знаю, Oui, je ты sais. предашь меня, Tu vas me ты trahir. предашь меня, Tu vas me но у меня trahir. есть секрет, Mais j'ai un у меня secret. есть маленький J'ai un секретик, petit secret. есть вера, Il y a la которую я foi в тебе оставил, qui est en toi, qui есть est restée. маленькая вера, Il y a une и petite эта foi. вера достаточно Et cette foi для est того, assez чтобы ты снова поднялся, pour que tu puisses te и чтобы ты relever знал, encore. Si что tu я savais люблю тебя, que je чтобы ты t'aime, знал, чтобы что я tu доверяю saches тебе, que je te fais чтобы ты confiance, знал, que tu что saches я продолжаю que je доверять continue à доверять te тебе. faire confiance. Я тебе говорю, ты паси овец моих. Je dis, toi, occupe-toi de mes brebis. Знаете, это не sais, просто. C'est pas Мы facile. люди. Nous sommes des Обычно humains. Souvent, нужна большая вера. il faut une grande foi. Почему? Pourquoi? Потому что когда мы люди, мы с вами что-то совершаем, Parce que nous, en tant qu'humains, Не quand on fait правильно, quelque chose qui n'est pas bon, даже когда нам прощают, même si on nous pardonne, первое время dans un наша premier temps, реакция notre это réaction попытаться заработать. essaie un peu Ну как заработать, retrouver- как заслужить, да? То есть de mériter la nouvelle опять, то confiance. есть мы первое время мы пытаемся, хотя нас спросили, Bien qu'on nous a pardonné, или mais на le premier работе, temps, или там между et нами au какие-то travail, ou bien отношения, n'importe où что не то ministère, случилось, si неправильно я je- поступил. si je n'ai pas fait les choses comme cela se doit, Тебя выругали, on или a замечание parlé сделали. sur toi, on a fait Обычно первое время мы как бы начинаем, ну, конечно, просили, но кто dans un его знает, premier как-то temps, аккуратно, да. nous on dit, bah, on a pardonné, Иисус mais fais говорит, attention. Петр, Jésus dit, когда ты обратишься, et quand tu vas te repentir, тебе не нужно неделю, tu n'as pas besoin d'une semaine, тебе не нужно месяц, tu n'as pas besoin d'un чтобы я mois еще проверял, как ты там обратился, правильно или нет, не pour que je обратился. puisse vérifier est-ce que tu t'es repenti ou non. Все прощено. Tout est pardonné. Я тебе говорю, паси овец моих. Je dis, paie mes brebis. Я тебе еще доверяю. Je te fais encore Я confiance. тебе еще доверяю. Je te fais encore И confiance. кому-то здесь Бог говорит. Et quelqu'un ici, Бог Dieu говорит dit, кому-то здесь, я все еще тебе доверяю. Dieu dit à quelqu'un ici, moi je te fais encore confiance. Я тебя все еще Je доверяю. te fais encore confiance. Аллилуйя. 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 Ты же, когда обратишься, Et toi, quand tu vas te repentir, утверди братьев твоих. affermis tes frères. Утверди братьев твоих. Affermis tes frères. Утверди братьев твоих. Affermis tes frères. Бог не Бог одиноких людей. Dieu n'est pas le Dieu de ceux qui sont uniques. Нет, Бог, Он Бог, как сказать, ну, людей, которые живут в обществе. Dieu est le Dieu des personnes qui vivent dans une société. Он мог сказать, Петр, когда ты обратишься, укрепляйся и служи мне до конца сам, там, как хочешь. Il pouvait dire que Pierre, quand tu vas te repentir, affermis, continue à me servir. Он говорит, ты когда обратишься, Il dit, toi, quand tu vas te repentir, утверди affermis братьев твоих. tes frères. Интересно. Intéressant. Утверди братьев твоих. Affermis tes frères. Мы читаем, это очень просто для нас. Nous lisons, c'est aussi facile pour nous. Петр-то знал, Pierre savait. что я беру пример, допустим, Иоанн не предавал. Je prends un exemple, par exemple, Jean n'avait pas trahi. Петр знал, что он не предавал. Pierre savait qu'il n'avait pas trahi. Петр знал, Pierre savait что, возможно, Лука тоже не предавал. que certainement Luc aussi n'avait pas trahi. Ему, тот, который предал, Mais lui, celui qui a trahi, Иисус говорит, ты укрепляй своих, которые они не предавали. Jésus dit, toi, affermis les siens qui n'ont pas trahi. Вы понимаете, вот как в его, как сказать, разуме, просто это было как какая-то война. Vous comprenez comment dans sa tête, c'est comme s'il y avait une guerre à l'intérieur. Чтобы я, Que moi, у них вот вера устояла, я вообще, они вот не предавали ничего, но я, которые предавали, возможно, они об этом знают, я не знаю, в курсе, не в курсе, я не знаю. Я еще их буду, какой пример с меня? dans sa tête, il se dit, moi, quel exemple, eux, ils n'ont même pas trahi, mais moi qui ai trahi, peut-être ils sont au courant, peut-être ils ne sont pas au courant. Comment moi, je peux aller encore les affermir? Послушай, Écoutez-moi, независимо от твоего прошлого, ça ne dépend pas de ton passé. ошибки прошлых, Les erreurs du passé, ошибки прошлого, грехи, все, что было этого, послушайте, в Боге, ты новый человек, ты новое творение.
Les péchés du passé, les erreurs de ce que tu avais fait, en Dieu, tu es une nouvelle créature. И когда ты попросил прощения, даже то, что вчера сделал, Et quand tu as demandé pardon même pour ce que tu as fait hier, какую-то вещь неправильно, которую вчера, les для bonnes choses que tu Бога n'as pas fait pour Dieu, это ушло. c'est passé, il a lavé. Теперь нам с тобой Maintenant, toi et moi, нужно верить, nous devons croire что на самом деле это прошло. qu'en réalité, c'est passé. И не нужно попытаться заработать благоволение Божие. Et ne pas essayer de mériter la grâce de Dieu. Вот, то есть просто тебе и мне нам только надо согласиться, что Бог простил, и Он меня еще доверяет. Toi et moi, nous avons juste besoin de recevoir et de mettre en accord que Dieu nous a pardonné. Il continue à nous faire confiance. Amen. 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 Итак, ты же, Toi, когда утвердишься, et quand tu sais, tu vas revenir, укрепи братьев твоих. affermis tes frères. Интересно, Intéressant. когда мы смотрим на жизнь Quand nous regardons dans la vie Petra, de Pierre, этого ученика, ce disciple, мы можем заметить, nous pouvons remarquer что что-то радикальное с ним произошло il y a quelque chose de radical qui s'est passé avec lui. после принятия им Духа Святого. Après qu'ils ont reçu le Saint-Esprit, Библия говорит нам, la Bible nous déclare Иоанна 20 главе, dans l'évangile de Jean, le chapitre я 20, расскажу. je vais le dire, Я читал это место в прошлое воскресенье, говоря о вере. et j'avais lu ce passage biblique le dimanche passé, parlant de la foi, Когда Иисус явился ученикам, quand Jésus est apparu aux disciples, фамилия не была с ним. mais Fama n'était pas avec eux. И потом, другой раз он явился им, Фома уже был с ним. Et après, il est encore apparu, Fama n'était pas avec Когда eux. Иисус говорит о том, что блаженны, кто уверовал, не видевший. Et quand Jésus a dit bien-aimé à celui qui a cru sans avoir vu, Но сам есть потом интересное место. mais là, après, il y a un passage intéressant, Иисус говорит, и Иоанн пишет, et Jean écrit, что Иисус сказал, и он дунул на них, сказал, примите Духа Святого. et il dit qu'il a soufflé sur eux, il a dit, recevez le Saint-Esprit. Amen. Amen. Он дунул на них, он сказал, примите Духа Святого. Il a soufflé sur eux, il a dit, recevez le Saint-Esprit. Amen. Amen. И мы видим, Et nous voyons, что в Деянии апостолов, уже во второй главе, dans les Actes des Apôtres, déjà dans le 2e chapitre, мы видим, что Петр уже стал другим человеком. nous voyons que Pierre est devenu une autre personne. Это не тот же самый Петр. Ce n'est pas le même Pierre. Мы видим, что он написано, что Петр встал, и с ним 11. Et on a dit que Pierre s'est mis debout et avec lui 11 autres. Петр встал, Pierre s'est mis debout. и с ним Et стали avec другие. lui, il y a d'autres qui se sont То есть élevés. уже начинает выделять, показано, что Петр, он полностью поменялся. Et ça commence à montrer que Pierre a complètement changé. Когда Петр увидел Христа, когда он показывал им эти раны, Et quand Pierre a vu le Christ qui lui a montré les plaies qu'il avait sur les mains, когда он показал свои раны, quand il a montré ses mains, и здесь тоже рана, которая была здесь. il a montré également On la se blessure qui était à la côte, il a tout Знаете, montré. Петр Pierre, настолько начинал осознавать вещи, il a commencé à bien reconnaître les choses, что в послании Петра 1:24 et que dans l'épître de Pierre 1:24, он говорит, ранами, il dit par ses mercissures, какими ранами, quelles которые mercissures он мог видеть. qu'il a pu voir. Он получил откровение, Il a reçu la что révélation именно в этих ранах, et которые он que видел у Христа, dans ses blessures которые он видел у Христа, qu'il a vues chez Jésus-Christ, мы исцелились. nous sommes Каждый guéris. исцелен. Chacun est Через guéri эти раны. au travers de ces И mercissures. он передал это нам. Et il nous a transmis cela. Он передал нам это. Il nous a transmis cela. Значит, он сам в это верил, Ça veut dire que lui-même, il croyait en что cela. мы исцелились. Que nous sommes И он guéris. передал тебе, мне также об этом. Et qui t'a transmis, toi et moi Piotr. également. Pierre, Стал другим человеком. il est devenu une autre personne. Дорогие, Bien-aimé. как мне кажется, Comme j'ai Что нам l'impression. нужно? Qu'est-ce que nous avons для besoin того, чтобы стать другими людьми, pour être d'autres personnes? для того, Pour être, чтобы пережить настоящее обращение, pour qu'on puisse en réalité avoir la repentance. это
прикосновение Святого Духа. c'est être touché par le Saint-Esprit. Когда Дух Святой наполняет тебя, наполняет меня, Quand le Saint-Esprit te remplit et me ты remplit, становишься другим tu человеком. deviens une autre personne. Ты становишься другим Tu человеком. deviens une autre personne. Но посмотрите внимательно. Mais regardez attentivement. Иисус Jésus. направляет Et il envoie Петра. Pierre, Настав братьев своих. va Укрепляй. affermir tes frères. Твое служение, Ton ministère, мое служение, mon ministère. настоящее служение, которое мы имеем. En réalité, le ministère que nous avions. Первое. Premièrement, Мы посланники от имени Христова. nous sommes les envoyés au nom de Jésus-Christ. Это служение примирения. C'est le ministère de réconciliation. Чтобы мы говорили людям примириться с Богом. Et que nous parlions avec des gens pour qu'ils puissent se réconcilier avec Dieu. Это первое. C'est premièrement. Примириться с Богом. C'est se réconcilier avec Dieu. Это служение покаяния. C'est le ministère de la repentance. Когда люди каются, принимают Христа как Господа и Спасителя. Et quand les gens se repentent, ils reçoivent le Seigneur comme leur sauveur. Второе. Deuxièmement, Это укреплять братьев и сестер своих, c'est affermir les frères et les sœurs которые уже в вере, qui sont déjà dans la foi. которые уже в вере. Qui sont déjà dans la foi. Укрепили те, которые верят. Affermir ceux qui sont déjà dans la foi. Но как это можно укрепить того, который уже и так в вере? Comment on peut affermir celui qui croit déjà? Скорее всего, Certainement, возможно, вера, она ослабеет. certainement que la foi s'affaiblit. Возможно, какая-то атака будет. Certainement, il va y avoir des Поэтому, attaques. другими словами, Voilà pourquoi, en d'autres mots, дорогие, bien-aimés, мы призваны nous sommes также appelés смотреть на братьев и на сестер своих, à которые рядом с regarder нами. également à nos frères et sœurs. Насколько я могу быть ободрением для брата, для сестры? Comment je peux être un encouragement pour mon frère, pour ma sœur? Иисус сказал Петру: Jésus n'a pas dit à Pierre, разогни братьев твоих всех. renvoie tes frères, tout le monde. Раздели их. Et il faut les diviser. Нет. Non. Наше служение. Notre Это ministère, всегда служение созидания. c'est toujours le ministère de remettre Он ensemble. говорит, укрепляй их. Il dit Утверждай affermir-les. их в вере. Tu dois soutenir leur Поэтому foi. ты и я, Voilà pourquoi toi et moi. когда я соприкасаюсь с братом, с сестрой из церкви, с верующими людьми, Et quand j'ai le contact avec mon frère et ma soeur, bien avec les моя chrétiens, цель, mon мое objectif, служение mon ministère должен быть такой, чтобы человек оставался с Богом и внутри церкви, быть частью церкви. doit être que la personne demeure avec Dieu et que la personne fait partie d'une église locale. Я не, то есть моя цель не Mon то, чтобы objectif, помогать людям уходить, живи там, ничего страшного, я понимаю тебя, ты обижена, да, конечно, как же так? Покажи человеку, что ты обижен, а что с обидой делать? Надо покаяться и дальше идти за Богом. Mon objectif n'est pas que les gens leur disent de partir, non, même s'il y a eu des repentances comme Dieu, il peut lui dire que ce que tu as fait, c'est pas bon, repentis-toi et repars vers Dieu. Хорошо, эта церковь не нравится. Et cette église que tu n'aimes Найди pas, другую церковь, je dis une autre église, но будь с Богом. mais sois avec Dieu. Та церковь не нравится. Tu n'aimes pas Ты cette église. обижена. Tu es fâché. На кого? Sur На qui tu es fâché? людей. Sur les gens. Или на Бога? Ou bien sur Dieu. Если на людей, Si sur les gens que tu es тогда ты fâché, шла в церковь ради Бога, не ради людей. donc tu partais à l'église à cause des personnes et pour Dieu. Ради кого ты шла в церковь? Или ты шел в церковь? Tu partais à l'église pour qui? Если ради людей, конечно, люди тебя обидели, ты уходишь. Si c'est pour les gens, oui, bien sûr que les gens t'ont fait du tort, tu es fâché, tu Покажи partais. мне, в чем Бог тебя обидел. Montre-moi en quoi Dieu t'a fait du tort. Наша цель. Notre Сказать, objectif. послушай, Écoute-moi, дорогой брат, Cher дорогая frère, сестра, chère sœur, я призван je suis appelé укрепить тебя. à t'affermir. И я говорю тебе, Je te dis, что это ты должен в этом покаяться. et pour Ты в ça, этом tu меняться. dois te repentir, tu Хорошо, dois не changer. это, но иди, найди другую семью, будь в семье Божьей. Tu ne veux pas ici, bah, ok, vas-y, cherche une autre famille, mais reste dans la famille de Служи Dieu. Богу. Servir Dieu. Служи Богу. Servir Dieu. Не будь далеко. Ne sois pas loin. Наше служение, это служение, смотрите, служение примирения. Опять даже примирение. Мы помогаем людям примириться с Богом. Notre ministère, c'est d'abord le ministère de la réconciliation. Réconcilier. Nous aidons les gens à se réconcilier avec Dieu. И мы также помогаем людям, мы укрепляем своих братьев и сестер. Et nous aidons également, nous affermissons nos frères et sœurs. Вот суть служения. Voilà la base du ministère. Суть служения не делать вокруг себя, вокруг меня как личности. Нет. Суть служения помочь людям быть вокруг Христа.
Et la base du ministère, c'est aider les gens d'être autour de Jésus. Utverdi brațe tvăi, ce utverit? Vere utverdi. Affermir. En quoi affermir? Dans la foi. Utverdi ik vere. Affermir-les dans la foi. Поэтому святые, Voilà pourquoi, bien-aimé, независимо, peu importe как шла твоя жизнь, comment est passée ta vie, какие ошибки были совершены, quelles sont les erreurs qui ont été Бог доверяет accomplies, тебе. Dieu te fait confiance. Бог доверяет тебе. Dieu te fait confiance. Бог доверяет тебя. Dieu te И fait Он говорит confiance. тебе, я Mais je te прощаю dis, тебя. je te Я pardonne. простил тебя. Je t'ai Ты pardonné. иди. Et va. Утверди тех, которые, возможно, не имеют трудности в том, чтобы принять прощение. Va affermir ceux qui n'ont pas de la difficulté à recevoir le pardon. Иди. Va. Примиряй те, которые меня не знают, со мною. Réconcilie ceux qui ne me connaissent pas avec moi. Вот наше служение. Voilà notre ministère. Иисус доверяет нам. Jésus nous fait Бог confiance. доверяет нам. Dieu nous fait confiance. Бог не против нас. Dieu n'est pas contre nous. И ты, когда обратившись, Et toi, quand tu vas revenir, утверди братьев твоих. affermis tes frères. И я добавляю, и ты, когда утвердишься, Et moi, j'ajoute, et toi, quand tu vas revenir te repentir, укрепляй и братьев, и сестер твоих. affermis et tes frères et tes sœurs. Вот к чему. Voilà de quoi Dieu nous Если ты appelle. говоришь с верующим человеком, Si tu parles avec un chrétien называть себя верующим, qui s'appelle и chrétien, в его словах ты чувствуешь, что он тебе просто говорит, а Бог там, ну что такое Бог? Да, ну знаете, ну все. Ты спрашивай себя, он меня укрепляет или нет? dans ses paroles, tu poses la question, Dieu dit, ah mais moi, Dieu, tout ça là, mais pose-toi la question, est-ce que lui, il m'a fermé ou pas? Вот, то есть, вот эти слова, то, что ты мне говоришь сейчас, оно укрепляет меня, чтобы я остался в церкви, остался с Богом, или эти слова, они меня как бы, ну, как сказать, отдаляют. Et là, tu dois te poser la question, les paroles que tu me dis maintenant, est-ce que ce sont ces paroles qui me rapprochent de Dieu ou bien ce sont les paroles qui m'éloignent de Dieu? Ты сразу поймешь. Tu comprendras directement. Сразу поймешь. Tu comprendras Дорогие, directement. Bien-aimé. наше служение Notre ministère, всегда служение примирения. c'est toujours le ministère de la réconciliation. Чтобы мы примирились с Богом. Que nous soyons réconciliés avec Мы Dieu. помогаем людям примириться с Богом. Aider les gens à se réconcilier И avec мы Dieu. утверждали своих братьев и сестер. Et que nous affermissons nos frères et sœurs. Не разрушали их. Pas les détruire. Не разрушали их веру. Pas détruire leur foi. Не показывали им, что, знаете, молиться Богу, ну что мы видим, ничего не видим. Ne pas leur dire, priez Dieu, mais qu'est-ce qu'on voit? On ne voit rien. Вот, молиться Богу, что в твоей жизни происходит, ничего не происходит. Voilà, toi tu pries Dieu, dans ta vie, qu'est-ce qui arrive? Rien ne se passe. Нет, Non, non, non. так поступает враг наш. C'est notre ennemi qui agit de la sorte. Бог так не поступает. Dieu n'agit pas de la sorte. Это не к чему Бог призвал тебя, призвал меня. C'est pas pour cela que Dieu t'a appelé, que Dieu m'a appelé. Почему мы думаем всегда, Pourquoi nous pensons souvent, что, извините, я не говорю, что мы должны получать, но поймите, настолько мы так учили, что в Боге мы все получим, что когда человек не получает, сразу Бога нет. et vous savez, excusez-moi, souvent on nous a enseigné tellement qu'en Dieu nous allons tout recevoir. Si Dieu ne donne pas, on dit que Dieu n'est pas. Послушайте, Écoutez-moi, мы должны знать что одно, что Бог может говорить нет, nous devons savoir une chose. Dieu peut dire non, то есть Бог может говорить нет тоже, Dieu peut dire aussi non, Он может, il peut. и также, Et de la même façon, возможно, есть вещи, которые мы можем молиться, мы не получим. certainement il y a des choses que nous allons prier, nous n'allons jamais recevoir. Мы с вами берем пример веры. Читайте внимательно Евангелие послание к евреям, 11 главу. Et nous lisons de la foi avec vous. Prenez un exemple, lisez l'évangile de l'Épître aux Hébreux, le chapitre 11. Смысл веры, L'idée de la foi, согласно посланию евреям, 11 главу, 12 главу, en conformité avec l'évangile de l'Épître aux Hébreux, le chapitre 11, что мы молимся, мы получаем, но даже если мы не получаем, мы оставаемся стойким в Боге. Вот смысл. nous prions, nous recevons. Même si nous ne recevons pas, nous demeurons fidèles à Dieu dans la prière. Написано там, что там были люди, которые умерли в вере, так и не получившие. Là-bas, il est écrit, il y a des gens qui sont morts dans la foi, mais qui n'ont pas reçu ce qu'ils demandaient. Как? Comment interpréter cela? Они что? Они умерли в вере, но они так и не получили. Là-bas, il est écrit, ils sont morts dans la foi, mais ils n'ont pas reçu. Поэтому, знаете, это такой откос, из-за этого люди потом, знаете, они получили, Бога нет. Voilà pourquoi beaucoup de gens ont de la difficulté là parce qu'ils n'ont pas reçu. Dire, je n'ai pas reçu. Dieu n'existe pas. Бог есть. Dieu existe. Поэтому мы должны быть очень внимательными. Voilà pourquoi nous devons être attentifs. Мы не должны мерить Nous ne devons pas mesurer отношения с Богом la relation avec Dieu материальными благами. avec les choses matérielles.
Jeśli człowiek imię to, widno, że jak Bóg jego błogosławi, on z Bogiem. Jeśli człowiek nie imię to, widno, że on bez Boga, on jest Bogiem. Si une personne a cette chose, on peut voir comment Dieu le bénit, donc ça dit qu'il est avec Dieu. Mais si une autre personne n'a pas ça, il n'a pas ça, on peut voir la relation dans certains moments, il n'est pas avec Dieu. Bible говорит нам, La Bible nous déclare, есть даже люди, которые скитались по пещерам. et il y a même des gens qui sont dans les grottes, по пещерам. То есть мы даже мир не был достоин их. et que le monde ne leur était pas accessible. Ну, то есть, вот, но они веры были настолько, что мир не был достоин, но они скитались по пещерам. Il était tellement dans la foi que le monde ne les méritait même pas, qu'ils étaient dans les grottes. Поэтому мы должны понимать эти вещи. Voilà pourquoi nous devons comprendre ces choses. Отношения с Богом La relation avec Dieu, это выше, чем материальный благ, который мы видим. c'est au-dessus de tous les biens matériels que nous voyons. Ищите прежде всего Царство Божие Recherchez d'abord le royaume de Dieu и праведность Его, и правду Его. et la justice et sa vérité. Аминь. Amen. Давайте встанем. Nous allons nous mettre debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Бог благ, и Он с нами. Dieu est bon et il est avec nous. Вот так. Бог благ, и Он с нами. Dieu Аллилуйя. est bon, il est avec nous. Дорогие братья и сестры, Bien-aimés, мы в церкви, ce fait que nous sommes à l'église, мы одна семья. nous sommes une seule famille. Нам нужно укреплять друг друга. Nous avons besoin d'affermir les uns et les autres. Совершать это служение. Nous devons accomplir ce ministère. Укреплять друг друга. Affermir les uns et les autres. Что такое укреплять друг друга? Qu'est-ce que ça veut dire affermir les uns et les autres? Я помогаю тебе не сдаться. Je t'aide à ne pas te rendre. И ты помогаешь мне тоже не сдаться. Et toi, tu m'aides à ne pas me rendre également. Таким образом, мы друг другу поддерживаем. De cette façon, nous nous soutenons Мы les uns les поддерживаем autres. веру друг друга. Nous soutenons la foi de l'un et de Я l'autre. скажу вам большую вещь. Je vais vous dire une grande chose. Я, Et moi, как приск, comme priest, как пастор, comme pasteur, также нуждаюсь в поддержке. j'ai également besoin du soutien. Если Иисус Христос Si Jésus-Christ нуждался в поддержке, в молитве, он говорит, поддержите меня в молитве. Он нуждался в поддержке. et s'il avait besoin du soutien quand il a Это dit означает, soutien, ça veut dire что нету такого человека, qu'il n'y a pas une personne который мне нужна была бы поддержка. qui n'a pas besoin du soutien. Такого нету Il n'y a просто. pas ce genre de personne. Иисус показал пример. Jésus a montré l'exemple. Поэтому Voilà pourquoi, всегда понимать, toujours comprendre что мы нужны друг друга. que nous avons besoin des uns des autres. Даже помощь, Même l'aide, оно помогает там, где оно принимается. elle sert de quoi là où elle est reçue. Вот. Помощь является L'aide. помощью там, где оно принимается. L'aide est appelée une aide là où elle est reçue. Потому что если ты придешь с помощью, Voilà pourquoi quand tu proposes de l'aide, но там человек не принимает помощь, et là-bas la personne ne reçoit pas de l'aide, ты не сможешь ничего делать. Tu ne Хотя peux absolument rien желание faire. огромное. bien que tu as un grand désir, Ты не сможешь ничего делать. tu ne pourrais rien faire. Но мы должны прилагать старания, чтобы помочь. Nous devons mettre un effort pour aider. Поэтому, дорогие, Voilà pourquoi, bien aimé, это слово cette parole, утверди братьев твоих, affermis tes frères, утверди сестер твоих. affermis tes sœurs. Мы должны взять это за основу, Nous devons prendre cela comme base, как верующие, comme chrétiens, укреплять affermir и утверждать друг друга. et affermir les uns et les autres. Апостол Павел, даже говоря о хлебопреломлении, L'apôtre Paul, parlant de la table du Seigneur, он очень ясно это вносит, il amène de façon claire. показывая Il montre, и сравнивая это с телом. il met la relation avec le corps. То есть мы есть тело. Que nous sommes le corps. Мы тело. Nous sommes le corps.
I każdy organ Et chaque organe, ważne, żeby on był w ciele i na swoim miejscu. il est important qu'il soit dans le corps et à sa place. Когда мы вкушаем от хлеба, Et quand nous prenons de ce pain, и когда мы пьем от виноградного сока, et quand nous buvons de ce vin de raisin, все, что jus de делается raisin, здесь, tout ce qui se fait ici, мы nous фактически друг другу говорим, что мы часть одной семьи. nous disons les uns les autres que nous sommes une partie d'une seule famille. И не только мы здесь, как эта семья, Pas juste nous ici comme famille. это семья по всему миру, верующие, рожденные свыше. C'est la famille universelle à travers le monde, tous les chrétiens. Поэтому участие в этом, Voilà pourquoi participant à cela, я утверждаю, что ты мой брат, je confirme que toi tu es mon frère, что ты моя сестра. que toi tu es ma soeur. Мы с тобой из одного тела. Nous sommes avec toi faits de la même matière. Вот о чем речь идет. Voilà de quoi on parle. Вот о чем речь идет. Voilà de quoi on parle. Поэтому Библия говорит нам, Voilà pourquoi la Bible nous déclare: любите друг друга. aimez-vous les uns les autres. Любите друг друга. Aimez-vous les uns les autres. Служите друг другу. Servez-vous les uns les autres. Помогите друг другу. Aidez-vous les uns et les autres. Укрепляйте друг друга. Affermez-vous les uns les autres. Вот о чем речь идет. Voilà de quoi on parle. Друг друга. Les uns les autres. Мы вместе. Nous sommes ensemble, Святые. bien-aimés. Мы будем участвовать в вечере. Nous allons participer à la table du Seigneur. Из одного тела. D'un seul corps, Хлеб. le pain. Иисус ничего случайно не делал. Jésus ne faisait hasard. Он показывал пример. Il montrait l'exemple. Он показывал нам пример. Il nous montrait l'exemple. Его тело было ломимое за вас, то есть за нас. Son corps a été rompu pour nous, За нас pour всех. nous tous. Его кровь была пролита Son sang a été versé ради искупления всех также. pour que tous soient rachetés. Мы нужны друг другу. Nous avons besoin des uns et des autres. И апостол Павел даже говорит, L'apôtre Paul dit même, иногда Parfois. есть члены тела, которые кажутся иногда малозначительными, да? Малозначительными, о них нужно оказывать больше попечения. il dit parfois il y a les membres du corps qui se sentent pas tellement importants, mais ils ont besoin beaucoup plus d'amour qu'on s'occupe d'eux. Amen. Amen. Если ты думаешь, что ты крепок, Et si tu penses que tu es fort, тогда посмотри, кому я могу поддержать. en ce moment, regarde qui tu peux soutenir. Я молюсь. Je prie. За себя я молюсь. Je prie pour moi. Если молюсь. Si je prie, За кого я еще могу взять и молиться с постоянством за этого человека? pour qui je peux encore prendre et prier pour lui avec une certaine permanence, Понимаете, о constance. чем речь идет? Comprenez de quoi on parle? Это называется любовь внутри церкви. Cela s'appelle l'amour à l'intérieur de l'église. Когда мы друг друга поддерживаем. Quand nous nous soutenons les uns les autres. Когда мы молимся друг за друга. Quand nous prions pour les uns et les autres. Потому что между нами есть взаимно скрепляющие связи. Parce qu'entre nous, il y a des relations qui nous mettent ensemble. Это Дух Святой, это любовь. C'est Это наши l'Esprit Saint, c'est действия, которые l'amour. помогают нам быть вместе. C'est notre action, nos œuvres qui nous permettent d'être ensemble. Запомните одно. Retiens une Нам chose. нужно ценить Nous avons besoin de valoriser нашими отношениями со Христом. nos relations avec Но Jésus-Christ. также De la même façon, немаловажно, ce qui n'est pas peu если important, человек тебе говорит, si quelqu'un te dit, что важно для меня только отношения со Христом, si pour moi ce qui est important c'est seulement la relation avec Jésus-Christ,
No, отношения с народом Божьим, неправильно? То есть Да. мне все равно? Que peu importe la relation avec le peuple de Dieu, Тогда в его жизни нету креста. ça veut dire que dans sa vie, il n'y a pas la croix. Потому что крест Parce que la croix, – это правильное отношение с Богом, c'est une bonne relation avec Dieu также правильное отношение с народом. et la bonne relation avec le peuple de Dieu. Я не могу просто говорить, что я Бога люблю, его служу, а мне людей, которые там рядом, там, какая разница мне? Je ne peux pas dire que moi j'aime Dieu, je le sers, mais son peuple, moi là, ça n'a rien à voir. Нет, Non, я не могу так говорить. je ne peux pas Это déclarer будет de ça. неправильно. Ça ne sera pas la Это будет vérité. неправильно. Ça ne sera pas Святые. la bonne chose à faire. Мои отношения с Богом по вертикали, Ma relation avec Dieu par la verticale, оно должно побуждать меня иметь также правильный горизонталь. elle doit m'encourager également à avoir une relation horizontale. Заметьте одно. Remarque une chose, Везде, когда ты читаешь Библию, partout quand tu lis la Bible, когда человек соприкасается с Богом сильно, quand une personne a été touchée par Dieu, когда человек приходил в Божье присутствие, очень et quand сильно, une personne venait dans une présence de Dieu, он просто был в Божьем присутствии. il était complètement dans la présence de Dieu. Большинство своем. Certains, dans la plupart des temps, Бог этого человека, Dieu prend cette personne, Бог этого человека Dieu de cette personne всегда отправлял к людям. envoyé vers d'autres personnes. Амин. Amen. В большинство, то есть, знаете, редко, когда куда угождали, потом его не стало, да, Энох там, но в основном, когда Бог говорит, иди туда. Et souvent, quand Dieu touchait une personne, c'est peu rare comme Enoch que Dieu l'a mené, mais souvent les gens, quand Dieu les touchait, Dieu les envoyait vers les autres. Чем больше ты как, становишься близко с Богом в отношениях, Plus que tu es plus proche avec Dieu dans la relation, тем больше Он тебе будет показывать своего ближнего. plus il va te montrer ton prochain. Повторяю. Je Тем répète. больше ты будешь расти в отношениях с Богом, Plus tu vas grandir plus proche de la relation avec Dieu, тем больше Он тебе будет показывать нужды людей вокруг тебя. plus il va te montrer les besoins des gens qui sont autour de toi. Это показатель. Et ça, ça montre, c'est une indication, une indication. Но если я говорю, что я расту в Боге, Et si je dis que je grandis en Dieu, и вот только я расту, потому что мне вот только я расту так сильно. il n'y a que moi qui grandis tellement, grandis. И в моем росте я людей просто говорю от, я один, как бы нет людей. Dans mon développement, dans le fait que je grandis, je suis le seul, il n'y a pas d'autres personnes. Это опасно, это гордость. C'est dangereux parce que c'est de l'orgueil. Аминь. Amen. Рост в Боге Grandir en Dieu будет проявляться через отношения с подобными тебе людей. va se révéler par ta relation avec des gens qui sont comparables à toi, semblables Amen. à toi. Amen. Поэтому Voilà pourquoi знай, что ты не один. tu dois savoir que tu n'es pas le seul. Есть брат рядом с тобой, Il y a le frère qui est à côté de toi, есть сестра рядом с тобой. il y a la soeur à côté de toi. Утверди их. Affermis-les, Утверди их. affermis-les, Утверди их. affermis-les. И сейчас мы будем принимать участие в вечере. Et nous allons participer à la table du Seigneur. Мы благословим этот хлеб Nous bénissons ce pain, и этот виноградный сок. nous bénissons ce jus de raisin. помолимся. Nous prions. Аллилуйя, Господь Бог. Alléluia, Seigneur Dieu. Спасибо тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Спасибо тебе, Иисус, Nous te remercions, Jésus, за твое присутствие. pour ta présence. И просим тебя, Господь, Nous te demandons, Seigneur, чтобы ты благословил этот хлеб, que tu bénisses ce pain, этот виноградный сок. que tu bénisses ce jus de raisin. Господи Боже, Seigneur Dieu, это твои святыни, ce sont tes saints, это твое тело c'est ton corps, и твоя кровь. c'est ton sang. Господь Иисус, Seigneur Jésus-Christ, никто не сравнится с тобой, nul n'est comparable à toi. но ты отдал свое тело Mais tu as donné ton corps ради нас. pour nous. Принимая сегодня участие в вечере, Et quand nous participons aujourd'hui à la table du Seigneur, Господь, я молюсь Seigneur, je prie о том, чтобы каждый из нас, du fait que chacun d'entre nous, он себя олицетворял с телом, с церковью. qu'il puisse être avec le corps, avec le Christ et avec l'Église, Чтобы он осознавал, qu'il reconnaisse что он часть qu'il est une partie этого тела. de ce corps. Не просто в словах, но чтобы он в теле был частью Pas тела. juste en parole,
mais en action qui soit avec le corps. Я благословляю хлеб Je bénis le и pain благословляю виноградный сок. et je bénis le jus de raisin. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аллилуйя. Склоняюсь, пред тобой склоняюсь, говорю Да, Господь тебе, Иисус. Ты мой Бог, Ты один достоин, Ты один прекрасен. Да, Господь Иисус. Поклоняюсь я у Твоих ног, Аллилуйя. Тебе я Да, Господь поклоняюсь, Иисус. пред Тобой Аллилуйя, склоняюсь. Иисус. Alléluia, Jésus. Говорю Тебе, Ты мой Бог, Аллилуйя. Ты один достоин, Ты один прекрасен. Поклоняюсь я Поклоняюсь Твоих ног, как велика цена Да, крови, Господь Иисус. Oui, Seigneur Jésus. пролитой за грехи мои, как велика цена Да, крови, Господь, благодарим Тебя. пролитой Боже за наш, мы благодарим Тебя, Seigneur notre Господь. Dieu, nous te Мы remercions. благодарим. Nous te remercions. Велика цена. Oh, un grand prix. Велика цена крови. Il О, est grand, Господь. Seigneur. Кровь пролита за наши грехи. Аллилуйя. Мы праведны теперь. Nous sommes justes maintenant. Nous avons été lavés. Nous avons И été мы lavés. принимаем участие. Et nous Мы не prenons празднуем part. смерть, мы празднуем победу Господа. Nous sommes en train de fêter Мы la victoire du празднуем Seigneur. жизнь. Nous fêtons Мы la vie. празднуем жизнь. Он Nous fêtons воскрес из la vie. мертвых. О, спасибо Тебе, Oh Господь. Seigneur Jésus. Спасибо Тебе. Merci. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Мы торжествуем перед Тобой, Господь. Oh, nous sommes devant toi. Nous te vivons Радости. dans la joie. Мы ликуем перед Тобой, Господь. Dansons dans la joie. devant toi. Спасибо Тебе, Господь, Merci Seigneur. что мы искуплены. Que nous avons Мы été семья. Мы rachetés. часть Божьего народа. Nous sommes Мы une partie. дети Божьи. Nous sommes les enfants Мы de Dieu. наследники обетования Nous Божьего sommes Христе les Иисусе. héritiers de la promesse de Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. И, пожалуйста, возьмите хлеб. Et prenez le pain, s'il vous plaît. Господь, мы поднимаем этот хлеб, Господь, каждый из нас. Seigneur, nous Мы élevons говорим ce pain. спасибо, что Chacun мы nous te можем remercie участвовать. que nous pouvons participer. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы знаем, nous savions что наш фокус – это Ты, Иисус. que notre focus c'est toi, Jésus. Когда мы вкушаем Et quand nous prenons de ce и pain пьем, Господь, et quand nous buvons de ce vin, мы смотрим на Тебя, nous te regardons. начальник и совершитель нашей веры. Et tu es le début, le chef et l'accomplissement de notre foi. Мы смотрим на Тебя. Nous te regardons. Ты молился за нас. Celui qui a prié pour nous. Ты молился за Петра, Господь. Tu as prié pour Pierre. Ты молился за нас. Tu as prié pour nous. Когда мы участвуем, Et quand nous наша participons, вера укрепляется. notre foi s'affermit. Наше доверие Тебе укрепляется. Notre confiance vers toi s'affermit. И как следствие, Et comme мы начинаем conséquence, еще больше доверять тому, что Ты говоришь nous нам. commençons à croire plus ce que tu nous as dit. Благодарим. Nous te remercions. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ, Благословим хлеб, nous благословим bénissons le виноградный pain, сок. nous bénissons le Вся jus de слава raisin будет Тебе, Господь. et toute la gloire te revient. Аминь. Amen. Можем кушать хлеб, пожалуйста. Nous pouvons participer, prendre le pain. Говорю тебе, ты мой Бог, ты один достоин, ты один Аллилуйя. прекрасен. Спасибо Тебе, Господь, за Твою кровь. Merci, Seigneur, pour ton sang. Поклоняюсь у
за исцеление, которое мы имеем через твои раны. pour la guérison que nous avons au Я travers de tes провозглашаю blessures. исцеление для каждого здесь. Je déclare la guérison Мы идем pour tout против un chacun. всякой болезни. Nous allons против всякой contre немощи. toute maladie, Мы contre toute приказываем infirmité. всякую немощь, Et nous всякую commandons болезнь, à toute infirmité, всякий toute грех maladie, отступить, tout убраться во имя Иисуса au nom Христа. de Jésus-Christ. Пусть жизнь Божья, Que la vie de Dieu, пусть полнота Духа Святого, que пусть l'Esprit Saint, полнота Божья, que пусть здоровье Божье наполняет наши тела, наполняет нашу церковь, наполняет наши тела во имя Иисуса, во имя Иисуса, во имя Иисуса. Аллилуйя, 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 Alléluia. Аминь. Amen. И, пожалуйста, можете принять. Et nous pouvons prendre Пролитой за грехи мои, как велика цена крови, пролитой за грехи мои, как Спасибо тебе, Иисус. Nous te remercions, Jésus. велика Благодарим. Nous te remercions. О, благодарим тебя, Nous Иисус, te remercions, Jésus. за твою кровь и за твое тело. Et pour ton corps. Аллилуйя, благодарим тебя. Nous te remercions. Аллилуйя, Alléluia. аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. И, пожалуйста, Ольга, пожалуйста, наша сестре свидетельство, не знаю, но у нее свидетельство, она просила, у нее И свидетельство. Ольга, notre пожалуйста, sœur Olga, присаживайтесь. Elle a un témoignage. Пожалуйста. Есть микрофон? Оля, здесь, там же камера. Я приветствую вас всех. Je vous salue tous. У меня есть небольшое свидетельство, J'ai un témoignage. как Господь действует в жизни Comment le Seigneur agit dans la vie. и даже детей. И quand même les enfants, dans Et la même, vie de les et enfants. même dans la vie des enfants. Моя младшая дочь София, Ma fille Sophia, ей папа дал деньги на мелкие расходы, около $100. son père a donné l'argent pour ses besoins, И как родители $100. и как родители мы пытаемся контролировать все равно, куда дети тратят. Comme parents, nous essayons quand même de contrôler où ils dépensent leur argent. И мы старались каждый раз спрашивать, вот куда ты потратила сегодня деньги, куда ты потратила завтра деньги, ну, чтобы она делилась и как бы немножко корректировать, если нужно. Nous avons essayé un peu de la poser des questions. Comment tu as dépensé ton argent aujourd'hui? Comment tu as dépensé hier? Pour essayer un peu de voir s'il faut corriger, s'il faut. И однажды в пятницу вечером вот мы у нее спросили, ну и как прошел сегодня день. Et un jour, vendredi soir, nous lui avons posé la question, comment s'est passée la journée? Она говорит, я сегодня $5 отдала нищему. Il dit qu'aujourd'hui, j'ai pris $5, j'ai donné à un pauvre. Я говорю, ну он просил деньги, и ты дала. Je lui ai dit, est-ce qu'il a demandé l'argent que tu lui as donné? Она говорит, нет, я просто видела, шел мужчина, и так как он был одет и с сумками, было видно, что он нуждается. Et j'ai dit non, c'est parce que je marchais, j'ai vu quelqu'un, la manière dont il était habillé et avec son sac, j'ai compris qu'il était dans le besoin. И я подошла к нему и дала $5. Et je suis venu vers lui et je lui ai donné $5. И он поблагодарил меня. Et il m'a remercié. И мы слушали эту историю в машине, и мы с мужем ее как бы подбадривали, говорили, 100% ты будешь богата в жизни. Et nous avons écouté cette histoire dans la voiture avec mon mari et nous avons encouragé l'enfant. Nous avons dit à 100% tu seras riche. Потому что Бог тебе дал такое сердце, если ты даешь, 100% воздаст тебе и даст намного больше. Parce que Dieu t'a donné ce cœur que toi tu peux partager. Certainement les gens vont te donner également. И мы никому не рассказывали эту историю. Et nous n'avons pas partagé cette histoire avec une autre personne. На следующий день, в субботу, мы вместе с церковью, Le prochain jour qui était le samedi, quand on venait à l'église, мы вместе с церковью поехали на вылазку, Брандарарб, помните, вместе? nous avons eu une activité avec l'église à l'extérieur. Nous sommes partis au parc.
Да, и мы с мужем заплатили всю сумму, а потом люди должны были нам отдавать деньги. Et nous avons payé avec mon mari toute la somme et chacun devait maintenant nous retourner l'argent qu'on avait payé pour eux. И вот одна семейная пара подошла к нам, чтобы отдать деньги. Et voilà, une famille est venue vers nous pour payer. Она не знала вообще этой истории, то, что касается Софьи, произошло. Et cette famille ne connaissait pas l'histoire, ce qui s'est passé avec Sophia. Они должны были дать нам $80. Ils devaient nous donner $80. Вместо этого они дают нам $100. À la place de ça, ils nous donnent $100. Я говорю, у нас сейчас нету сдачи, мы отдадим потом. Nous nous disons que pour le moment, nous n'avons pas la monnaie pour vous remettre $20, nous allons remettre par la suite. И вот сестра Ольга Голоперова, она говорит, нет, эти $20 отдай, пожалуйста, Софье. Et la sœur Olga qui dit non, les $20 que vous devez nous remettre, remettez ça à Sophia. Мне это очень удивило. Я говорю, почему Софья? Cela m'a étonné, je dis pourquoi il faut donner à Sophia. Она говорит, ну вот так, вот это вот $20, это для Софьи. Il dit je sais pas, mais ça, les $20 là, il faut remettre ça à Sophia. Вот, это такое небольшое свидетельство о том, Voilà, что pas un Господь grand témoignage comment Dieu agit, и даже с детьми. même avec les enfants. И мы делились этой историей детям, когда мы преподавали. Nous avons partagé cette histoire avec les enfants à l'école d'Im. Ну, если он делает так с детьми, с нами, наверное, тоже точно так же. S'il fait ça avec les enfants, certainement avec nous, il pourrait faire la même chose ou bien plus. Да, и как написано в Писании, дающий нищему дает взаймы Богу. Et comme il est écrit dans la Bible que celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Пускай вас Бог благословит. Que le Seigneur vous bénisse. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу, слава Богу. Gloire à Это Dieu. наше время для пожертвования также, пожалуйста. C'est notre temps des aumônes et des offrandes pour payer nos dîmes. Слава Богу. Gloire à Dieu. Когда наши дети научены уже, Quand nos enfants sont enseignés, когда наши дети научены quand nos enfants sont enseignés даянию, это à правильно, это donner, важно. c'est une bonne chose, c'est important. Амин. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Пожалуйста, время для наших десятин, пожертвования. C'est И le также temps de payer nos dîmes. те, которые des aumônes, могут des offrandes. через Интерак или PayPal, пожалуйста, вы можете онлайн делать. Ceux qui peuvent le Пусть Бог faire вас au благословляет. travers d'Interact, PayPal, ils peuvent le faire en ligne. И Que давайте le Seigneur помолимся bénisse. за эти финансы. Nous allons prier pour ces finances. Господь, мы благодарим Тебя за эти Seigneur, финансы. nous te remercions pour ces finances. Спасибо Тебе, что Ты заботишься о нас. Merci que tu t'occupes de nous. Господь, Ты видишь наши сердца. Seigneur, tu vois nos cœurs. Ты видишь также наши имения. Tu vois également nos biens. Ты видишь то, что мы имеем. Tu vois ce que nous avons. Ты видишь, насколько мы можем дать. Tu vois combien nous pouvons donner. Ты видишь, на самом деле, наше желание или нежелание. Tu vois notre désir et notre qui n'est pas Господь, notre моя désir. молитва Seigneur, ma о prière, том, чтобы мы начали больше и больше доверять Тебе в сфере финансов. que nous puissions commencer à te faire de plus en plus confiance dans le domaine des finances. Не просто давать ради получения, но давать ради доверия Тебе. Pas juste donner pour recevoir, mais donner parce que nous te faisons confiance. Потому что мы знаем, Parce que nous что savions Ты не оставляешь, que Господь. tu ne délaisses Спасибо pas. Тебе, что Ты заботишься о своей церкви. Merci que tu t'occupes de Ты ta église. заботишься о каждом из нас. Tu t'occupes de chacun de Отец, я nous. молюсь, Seigneur, je te чтобы prie народ Твой был благословен que ton материально. peuple soit Чтобы béni народ Твой, он matériellement. был благословен финансово. Que ton peuple Чтобы soit народ Твой, béni он был financièrement. благословен Божий на поле. Qu'il soit Чтобы béni dans народ les Божий, champs. он был благословен на своей работе. Qu'il soit béni Ты dans давал le людям travail. Божьи идеи, возможность Божья того, чтобы финансы приходили как канал, Tu Господь. donnes des idées, tu donnes Во des possibilités имя de Иисуса financement comme Христа. un canal Ты au nom de восполнял Jésus. нужды народа Твоего. Et que tu remplis les besoins de ton Каждая peuple. нужда, Chaque besoin каждая нужда Chaque да besoin будет восполнена Тобой, soit Господь. rempli par toi. Во имя Иисуса Au nom de Христа. Jésus-Christ. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И слава Богу. И Пусть gloire Бог à вас Dieu. благословит, Que le пожалуйста. Seigneur vous bénisse. И я хочу также позвать Мишу и Евелину сюда. Je Пожалуйста, vais Миша и également appeler Евелина, Misha et проходите. Evelyne. Вы здесь, поэтому давайте за вас помолимся. Я знаю, что Vous вы êtes потом, ici, nous allons скорее prier всего, pour vous. уезжаете скоро. Après, vous allez partir. Они не просили, не предупредили, но мы сами просто решили, это будет хорошо. Это наша семья, они поженились здесь, и они в Торонто живут, поэтому они здесь в гости, мы хотим просто их благословить. Et c'est И notre благословить famille. также их детей. Nous voulons bénir leurs enfants. Ils habitent à Toronto. Ils se sont mariés ici. Ils Хорошо, habitent à слава Toronto. Богу. Gloire à Dieu. Если они могут подойти, это будет хорошо. S'ils peuvent venir, ça serait une bonne chose. Пожалуйста, подходите. Venez s'il vous plaît. Пожалуйста, приходите сюда. Venez s'il vous plaît ici. Церковь, давайте встанем. L'église, on se met debout.
Давайте просто просем свои руки. Вы помните, да? Мы их благословили вдвоем. Вот они с каждой поездкой умножаются. Ils étaient deux, chaque voyage, ils se multiplient. Тот раз они приезжали, их было... Сначала они были вдвоем. Au début, ils étaient deux. Они приезжали, показали нам, что живот растет. Ils sont venus, ils ont montré que le ventre Потом они grandit. приехали втроем. Ils sont venus, ils étaient trois. Потом приехали, показали, что живот растет. Après, ils sont venus, ils ont montré que Приехали le ventre. вчетвером. Maintenant, ils sont à quatre. Следующую поездку мы не знаем. Nous ne savons pas le prochain voyage. Хорошо. Поэтому давайте просто просем руки, просто благословим их. Аминь. Nous allons étendre, mais nous allons les bénir. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te Мы remercions. благодарим Тебя за эту прекрасную семью, Nous bénissons cette за famille их детей. pour leurs enfants. Ты Бог, который Божий создаешь семью, Tu es Dieu qui crée la ты famille. автор семьи. Tu es l'auteur de Мы la famille. благословим их дом. Nous bénissons leur Мы maison. говорим защита Божья, безопасность Божья, охрана Божья на них. Nous disons la protection de Dieu soit sur eux. Мы говорим устройство. Nous demandons que Мы tout ça, провозглашаем божественное nous здоровье déclarons для la каждого santé из divine них. pour chacun d'entre Защита eux. Божья на всяком месте. Que la protection soit à Мы tout молимся, endroit. Боже, чтобы родители были здоровы и дети были здоровыми. Nous prions que les parents et les enfants soient en bonne santé. Чтобы они имели божественное здоровье. Qu'ils puissent avoir la Мы santé молимся, divine. Господь, Nous prions, чтобы ты также Seigneur. давал родителям Божьим возможность иметь материалы, финансы для того, чтобы обеспечивать полностью детей. Nous prions que tu leur donnes la possibilité d'avoir les finances et les biens pour s'occuper de leurs Мы enfants. благословляем их. Nous les bénissons. Именем Твоим, Иисус. Au nom de Jésus-Christ. Именем Твоим, Au Господь. nom de Jésus. Именем Твоим, Иисус. En ton nom, Jésus. Благословляем их. Nous les bénissons. Благословляем их. Nous les bénissons. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Amen. Амен. Amen. Аллилуйя. И, Alléluia. пожалуйста, это вам, такой вот, пожалуйста, это вам и детям, всем. Мы Ça, вас pour ждем vous в et les следующий enfants. раз. Ouais. Только как, я не знаю. Но мы сюрпризов любим тоже. Nous aimons également le surprise. On vous attend la Все, prochaine fois. благослови. Все, фотографии, Soyez да, bénis. давайте, хорошо. Все, нормально? Хорошо, все, пожалуйста. Слава Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.